Длительная бессонница ведет к путанному мышлению, беспамятству, галлюцинациям и, в конце концов, к деменции. Поэтому вам очень нужно начать спать. Берегите себя, Фрэнк. Добро пожаловать в 21 век. Я отсидел за босса. Это он убил того парня. Я получил кучу денег. Мы с тобой наверстаем упущенное. За дни рождения и Рождество. Тачка твоя. Ты все, что у меня осталось. Планируешь отомстить? Я завязал. Пообещай. Мы и подумать не могли, что тебя так надолго закроют, Фрэнки. Значит, ты возвращаешься в рэкет? Хочу навестить старых друзей. Мир изменился со времен твоей юности. Сучки, вышли. Пап, ты же сказал, что завязал! Ты сказал, что не будешь им мстить! Я должен свести счеты. Мы все играли в бандитов в детстве. Но детство давно кончилось. Привет. Я Фрэнк. Симона, тебя подстрелили? Пытались. Разве оно того стоит? Разве что-то изменит? Всем суждено умереть. А что, если тебя убьют первым? 19 лет. Я молчал, как рыба. Я больше не вежливый парень.